Ну что ж, давайте откроем, пожалуйста, к Римлянам. 16 глава. У нас время уже нет, но вы знаете, я вам обещаю, что сегодня Господь что-то кое-что вам скажет серьезное и интересное. Так что у кого будет терпение, тот и получит все благословения. К Римлянам 16 глава. Господь, время пришло, чтобы слушать Твое Слово. Мы так жаждем, и мы ожидаем слушать и принять от Тебя. Проговори нам, Господь, ибо дети Твои слушают. Служи нам Твоим Духом. Во имя Иисуса Христа. Весь народ сказал. К Римлянам 16 глава. Я хотел читать с 1 по 16 стихи. Это почти всю главу. Представляю вам Фифу, сестру нашу, диаконису церкви Кенхерской. Примите ее для Господа, как прилично святым, и помогите ей, в чем она будет иметь нужду у вас, ибо и она была помощницей многим, и мне самому. Приветствуйте Прискиллу и Акилу, сотрудников моих во Христе Иисусе, которые голову свою полагали за мою душу, которых я один благодарю, но и вы, и все церкви из язычников, и домашнюю их церковь. Приветствуйте возлюбленного моего Епенета, который и есть начаток Ахаии для Христа. Приветствуйте Мариам, которая много трудилась для вас. Приветствуйте Андроника и Юнию, сродников моих и узников со мною, прославившихся между апостолами и прежде меня, еще уверовавших во Христа. Приветствуйтесь Амплия, возлюбленного мне в Господе. Приветствуйте Урбана, сотрудника нашего во Христе, и Стахия, возлюбленного мне. Приветствуйте Апеллеса, испытанного во Христе. Приветствуйте верных из дома Аристовулова. Приветствуйте Иродиана, сродника моего. Приветствуйте из домашних Наркисса, тех, которые в Господе. Приветствуйте Трихену и Трихосу, трудящиеся о Господе. Приветствуйте Персиду, возлюбленную, которая много потрудилась о Господе. Приветствуйте Руфа, избранного в Господе, и матерь его, и мою. Приветствуйте и Синкрита, Флиганта, Ерма, Патрона, Ермия и других с ними братьев. Приветствуйте Филолога и Юлию, Нерея и сестру его, и Лимпана и всех с ними святых. Приветствуйте друг друга с целованием святых. Приветствуют вас все церкви Христовы. Вам, наверное, интересно, что за проповедь сегодня будет, да? Такая интересная глава, что приветствует то другого, то уж сплошное приветствует. О чем вообще речь? Ну, хорошо подумали. У меня то же самое. Я как-то считал, то не считал. Все время говорю, ну, это последняя глава, понятно. Он соскучался, в тюрьме засиделся. Но он же из тюрьмы писал. Я думал, что он соскучился за людей, поэтому пишет. Но оказывается, не только соскучился человек. Там истина заложена. И об этой истине сегодня будем говорить с вами. Итак, какой месяц у нас сегодня? Месяц чего? Разумения. И потому что у нас месяц разумения, то я хочу проповедовать сегодня на теме ваше разумение ценности друг друга. Христианство – это религия почета, чести и взаимопризнания. Вот почему целая книги Библии, полностью глава, последняя, одна из самых важных глав целой книги Библии, посвящена или посвящается только тому, чтобы признавать кого-то, чтобы посчитать другого, чтобы подчеркнуть и отблагодарить другого человека. Это у нас не из-за того, что у Бога нечего, у Бога закончилось откровение, или знания у него не хватало, что писать. У Бога есть много откровений, которые он мог бы написать за счет этой главы. Вы знаете, подумайте об этом. Сколько мы бы хотели больше знать о рае, об аде, сколько намного больше мы бы хотели знать об ангелах, о том, как Бог выглядит. Насколько больше мы бы хотели знать больше информации о духовном мире.
так о небесах, о том, что ждет нас завтра, о нашей судьбе и будущности. Правда ли, братья и сестры? Насколько Божье откровение, много Божьего чего недостаточно открыто и раскрывается в Библии. И несмотря на то, что очень много недостаток освещения тем библейских, которые только мимоходом было названы, тут целая глава Библии уделяется и посвящается только одной безобидной теме. Причем даже темы и нету, как такова. А то вот приветствует Алису, а потом Прискилу, Траоса, а потом Андрея, а потом Николая не забудь. Вроде бы есть более серьезные вещи. Но вроде бы есть более какие-то глубокие откровения. И целая глава уделяется вот как бы... Ну как это сказать? Ну чему-то, ну Бог-то вроде бы, он-то, ну логичный Бог. Он-то, извините, не дурак. Что, разве он не понимает, что нам нужно побольше об ангелах знать? Что, а ему что, непонятно, что мы недостаточно о рае знаем? И об аду тоже. Но об аде. Что, нельзя было раскрыть вот такие глубочайшие темы побольше? Да, ну. О, Бог говорит, мысли мои не ваши мысли. И что как небо далеко от земли, не облако от земли далеко, а небо, так далеки мои мысли от ваших. Слишком много существенных вещей, которые мы, люди, по своему разуму или глупости, так кому как. Слишком много существенных вещей пропускаем, объезжаем и обходим, потому что мы думаем, что вот, нам нужно глубокое какое-то потрясающее откровение. А вот, ну, вот эти вот, ну это детский сад, ну это, ну зачем? Вот. Поэтому вот у Бога мысли его отличаются от нашей. Он берет то, что мы сказали, неважное, и на тебе дает всю главу, только этому посвящает. И вот одна из них, это то разумея. Он хотел, чтобы, почему он это делал? Он хотел, чтобы мы с вами уразумели важность, какой Господь Бог уделяет вниманию друг к другу. И Он хочет уразуметь нас, обратить наше внимание тому, насколько это ценно перед человеком, а также перед Богом, насколько это ценно научиться ценить друг друга. Он же апостол Павел. Все только об этом и мечтают, чтобы поприветствоваться с ним пожатием рук. И тут не они ему пишут письмо. Они вообще никто, в сравнении с ним, с той высотой, где он находится. Он находился в такой высотой, что на самом деле вот эти вот вообще никто. Можно было бы отмахивать рукой и послать их, извините, подальше. Потому что они никто, а я вот помазанник, значит. Знакомая. Знакомая штука. Как часто мы пренебрегаем друг друга. Как часто мы, наоборот, вместо того, чтобы поднимать других людей, мы, наоборот, специалисты по тому, чтобы унижать, опускать и еще потоптать. Ладно, когда
кто-то еще и не дает почет, и не уважает. Ладно, когда кто-то еще ну ладно, опускает других. А некоторые даже на этом недовольны. Обязательно они не только должны опускать человека, они должны потоптать обязательно. Они должны своим видом, конечно, никто так не говорит, мы в церкви, мы верующие. Братья и сестры все-таки, но своими поступками, чтобы до него дошло обязательно, что он никто. Вот я вот наши главные тут. Почему Бог оставляет откровение о рае, о Царстве Божьем, о дьяволе, о Боге, чтобы свою главу вот уделить вот такую тему? А потому что Бог есть любовь. Первичная. И единственная заповедь, какая у него есть, любите меня и любите людей, соседа, друга, ближнего, как самого себя. Любите меня. Все. Для него вот это и приоритет. И единственная заповедь. И ты не можешь любить человека, не имея культуры, почета и ценности другому человеку. Это культура. Это должна стать церковная культура. Это должна стать культура христианского общения. Культура каждого христианина. Умением и способности выработать в себе, чтобы это уже стало нормой жизни, посчитать других. Культура почтения, уважения, ценности всякому и каждому человеку. То есть ты не можешь говорить, что ты ходишь в любви, ты не можешь говорить, что ты знаешь, что такое любовь, ты не можешь сказать, что ты любишь Бога, тем более соседа, не имея культуры почтения, уважения и ценности каждому и всякому человеку. Вот почему апостол Павел, он не жил мыслями эгоцентричной, культу личности, о том, культ помазания, культ помазанника, о том, что а вот я, значит, же, самое главное, я же апостол Павел, это я же. Зачем мне кого-то вспомнить там? А вот берет ручку и целую главу своей книги посвящает именно этому делу. Я думаю, вы понимаете, что я говорю. Но дойдет больше, если мы посмотрим с вами, как написано там. Давайте посмотрим, первого стиха, все будем читать. Так, предоставляю вам Фиву, сестру нашу, диаконису церкви Кенхерской. Если бы я был на его месте, я бы вообще не запомнил. Название того города сложновато. У меня была бы уважительная причина, чтобы не вспомнить. Сложное название. Ну, чего мне крутит тебя и мучит тебя головой. Вот сестра далеко живет. Вот почему мы ее не вспоминаем. Вот брат, у него там телефона нету дома. Вот почему мы и о нем и не беспокоимся-то. Даже из 12, которые ты понабрал, свои 12, у тебя некогда их вспомнить. То тем более написать им письмо или позвонить им. Культура, почтение, ценности каждого человека. Отсюда он отдельную сестру вспоминает. И представляет ее все церкви. Второй стих. Примите ее для Господа, как прилично святым. Теперь скажите, пожалуйста, что прилично святым? Вопрос мой понятный, не? Или вовсе нет? Что прилично святым? Вот, считайте второй стих все. Раз, два, три. Второй стих. Теперь вопрос. Что прилично святым? А? Принять, а потом помочь. Принять,
принимать друг друга. Это Божья культура, это приличие, культура приличия. Прилично. Вы знаете, какое-то словосочетание есть, слово прилично. Когда мы по-русски говорим, что это неприлично, это значит, это не вписывается в культуру общества. Это правда я говорю или нет? Вот. То, что прилично, то, что входит и вписывается в культуру христиан и в христианском воспитании, если написано, это прилично святым принимать друг друга и оказывать помощь друг другу. Это вопрос не духовности, это вообще вопрос приличия. Потому что если человек не умеет принимать любого человека, бомжа, наркомана, если он во Христе, и не умеет честь, уважение и ценность оказывать им, и не умеет также помощь элементарную, чтобы его силы оказывать любому, то ему неприлично, это он неприличный человек, значит, такой человек в обществе не должен быть принят. В обществе вообще, короче, то же самое, что списывать его с животными, списывать его со свиньями. Потому что когда говоришь, что это неприличные поступки, это значит, что человек делает то, что только животные могут делать. Правильно говорю или нет? Если мы говорим, что ты неприлично поступает, он себя ведет неприлично, это значит, он делает то, что человек нормальный в своем разуме не должен делать. Он неприличный себя ведет. Так, если ты не умеешь принимать людей нормально, оказывая им честь, уважение, нормально, открыто, душой к ним, каждому, неважно от статуса, неважно от ранга, неважно поле. Если ты не умеешь, просто нормально, как с одинаковым принимать и нормально относиться ко всем, ты просто человек неприличный. Ты просто вообще в окружении христиан тебя выгнать надо. Выгнать надо. Ты вообще не христианин никакой. Потому что ты не понял, что значит вообще быть возрожденный человек. Потому что возрождение – это родиться по природе Бога. А природа Бога есть любовь. Это значит, я рожден от любви. Бог есть любовь, я рожден от Него. Значит, моя теперь природа сплошная любовь. И если я рожден от Бога и Его природа любви, быть приличным, принимать человека, который нуждается в этом, оказывать помощь и протянуть руку тем, которые могу, у меня есть возможность это делать. Но это должна быть натура, это должно само собой выходить из меня. То это должно быть что-то естественное. Правильно, Юрий Иванович? Он говорит, примите ее. Если вот по определению Бога, то многие из нас мы говорим только словами о любви. Любовь вообще возле нас не пахнет. Потому что, допустим, на следующей неделе приедут на конференции Джона Арнольда. А приезжают со всего СНГ, с Запада людей. Мы скажем, если у вас от одна комната есть, примите кого-то из пасторей. Все, в это время все церкви становятся глухими абсолютно. Все сразу становятся оглуховшими. А потом, когда объявление заканчивается, все уши открываются. Думается, что Бог иногда с неба просто ему даже стыдно уже на нас смотреть. Потому что мы на него не похожи. То, что прилично святым, это принимать людей. Особенно верующих, сестру, брата. То, что прилично святым, это не только принимать. То, что прилично святым, друзья, это и помогать. Вот, по этому второму стиху, который мы читали, так и написано, примите ее как для Господа, как прилично святым, и помогите ей, в чем она будет иметь нужду в вас. Ибо и она была помощницей многим, и мне самому. Потрясающая вещь.
он рекомендует ее для принятия для всех христианства, потому что она была даже сама такая вот. И потому что она вот так принимала других людей, она достойна быть принятой. Это что-то нам тоже говорит. То, что ты делаешь для других, мир и окружающие будут делать для тебя. Вот, ты делаешь вид, что когда у кого-то нужда есть, ты делаешь вид, что ты не слышишь. Так и все другие будут делать вид, что они не слышат, когда момент твоей нужды придет, или момент твоей слезы, или момент твоей плачи. Ты будешь плакать, и другие люди будут отворачивать голову так. Потому что ты не приличный себя вел, у тебя нет приличия христианина, и поэтому то, что ты это уже посеял, все будут относиться к тебе без приличия. Но церковь должна иметь своя культура. Это в миру вот все люди эгоисты, живут как они хотят, но мы не мир. Мы взяты из мира. Мы искуплены от мира. Мы спасены Богом. Чтобы отличаться от мира сего. И чтобы имели своя культура, свою культуру здесь в церкви. Не как у мира, но чтобы мы имели культуру, которая прославляет Бога, которая исходит от Бога. Но если мы, будучи даже в Боге, делаем вид, что мы Бога не слышим, и что Божья природа не наша природа, то к нам будут продолжать поступить, как вот детям дьявола в миру. Слушайте сюда мне. Все, что ты допускаешь в отношении других, того Бог специально будет допускать, чтобы с тобой случилось. Допустим, у кого-то была нужда, и ты допустил, чтобы закрыть глаза и вообще делать вид. Так Бог и будет позволять, чтобы к тебе поступали. Но наоборот также, ты просто слышал со стороны, или кто-то мимо, что какая-то нужда есть. И ты как добросовестный дитё Божие создаешь возможность. Ты открываешь дверь кому-то. Вот то, что ты позволяешь случиться или произойти с другим, то, что ты позволил дверь открыться на благо, на благословение другому человеку, то Бог сам будет тебе открывать дверь. То, что ты сделаешь человеку, написано, что всякий дающий бедному, он дает что? Взаймы Богу. Почему? Все, что ты будешь делать для другого человека, особенно христианину, Бог становится тебе должником. Вот о чем речь. То есть все то, что ты позволяешь себе, то, что вы делаешь кому-то, Бог обязан, Он берет на себя обязанность. Бог на себя связывать твоим поступком, что Он должен обязательно все содействовать, чтобы тебе споспешествовалось, как ты споспешествовал другому. Все, что ты позволяешь происходить через тебя в отношении других, того Бог, ты становишься должником в этом направлении. Бог, значит, ты этим самым поручаешь себя в руки Бога, чтобы Бог то же самое тебе делал. Или чтобы Бог положил в сердце других людей, то же самое делали в отношении тебя. Это культура, это вопрос приличия. Это вопрос даже не это духовность, тут даже это элементарная поступка, повседневная. Должна быть норма. Вот почему даже Павел, несмотря на то, что он достиг вот такой высоты в освящении, помазания, он не забывает диаконису, которая была в церкви, когда он еще был в той поместной маленькой ничтожной церкви. Он вспомнил, что та женщина всегда принимала людей. Вот эта женщина всегда оказывала помощь. И он понял, что это Божий принцип. Если она это делала и жила так, никого не пренебрегала.
не брезгнула никого. Она постоянно все чтила, как служитель Бога. Она поступала ко всем, как к самому Иисусу Христу. Вот теперь, когда у нее будет нужда, когда она сама куда-то будет другое ехать, Бог, через Павла, открывает дверь ей. Не только в это место, куда она едет, а пишет письмо вообще все тело Христа, что вот этой женщине, всем вам нужно открывать ей двери, принимать ее как прилично, помогать ей все, что она будет нуждаться, потому что она культурная, она приличная сама, она христианка, она святая, поэтому поступите к ней вот так соответственно. Кто-нибудь понимает меня или нет? 34 стих. Приветствуйте Прискилу и Акилу, сотрудников моих во Христе Иисусе, которые голову свою полагали за мою душу, которых я один благодарю, которые не я один благодарю, но и все церкви из язычников и домашняя их церковь. Слушайте сюда. Это культура, друзья. Не забывать тех людей, которые когда-то тебе помогли. Это культура. И это христианская культура. Вот эти женщины две голову положили за Петра. Рискнули свою жизнь. Кому-то сейчас Господь исцеляет сердце. Потому что вы доходит до вас эту проповедь. И вы начинаете принимать конкретные решения в вашем сердце. Что Господь, я хочу исправиться. Я хочу действительно. Вы начинаете вспоминать. И болезнь это, которая у вас была долгое время. Господь прямо сейчас не говорит, что Он исцеляет вас. Исцеляет сердце, исцеляет ваше плечо, исцеляет вашу кожу, исцеляет ваши кости. И исцеляет ваши женские болезни, потому что вы принимаете Слово Божие. Они помогли ему давно, когда он только что поднимался. Тогда, когда у него еще не было вот такой респектабельности, вот крутизны и популярности. Когда он еще был маленьким и начинающий. Были люди, которые помогли ему. У них была тогда еще только всего лишь домашняя церковь. Домашняя. Не семейная. Даже не поместная, а домашняя. Ему тогда помогли, и он не забил. Эй, товарищ. Потому что некоторые из вас нельзя братами назвать. Только товарищи вот так поступают. Я зашутил. Короче, некоторые, давайте, братья и сестры, теперь вспомните так, как ваша жизнь обходится по этому вопросу. Как насчет тех людей, которые вам помогли вчера, позавчера? Вы же уже понялись? Тем более, они же не верующие. А я вот сын Божий, дочка Бога, святая, вся такая. О чем говорить с неверующими? О чем? Скажите, на самом деле. Но со своей святостью посмотрим, куда это ведет. Посмотрим, куда это ведет. Но приличность. Это что? От веры зависит. Потому что он мусульман теперь. Ты уже к нему уже нельзя быть приличным. Вот это, об этом говоришь, да? Вот потому что тут православие, еще куришь, вот не покаялся, вот не принимай нашу церковь. Значит, что теперь? К нему, что ли, быть добрым? Не надо быть добрым. Ты можешь прямо его вообще убить, чтобы тебя посадили на всю жизнь. Конечно же, прилично, то, что прилично, то и прилично. То, что божественно, то и божественно. Это культура христианина. Быть приличными. Ценить. Давать честь кому честь. Посчитать. Быть признательным. Быть благодарным. Это нормальная культура христианина. Если кто-то когда-то вам помог в жизни, не будьте неприличным, не будьте, как мы говорим,
без благодарным. Не будьте таким жестокосердечным. Будьте культурными, в конце концов. И целая глава из Библии уделяется вот таким вопросам. Знаете, именно сегодня на дне я вспоминал одну историю. Один парень, его уволили с его работы, а он был хорошим водителем из одной из наших дочерних церквей. Он обратился к своему пастору, что ему надо было выкупить автобус какой-то. И у него не было денег, $20,000 или что, или $17,000. Но его жена, у него много детей было. А он хороший, талантливый человек. И его пастор прибежал ко мне, я говорю, у меня нету ничего. Но я вспомнил, что какой-то наш земляк жил здесь 15 лет и накопил. Хотел уехать домой. Он врач сам, но оставил диплом, работа на рынке. На рынке, врач. Чтобы от чем-то вернулся домой. И у него было сбережение, он говорит, если у меня будет, у него будет, что он потратит. И он принес моей жене. И я направил этого пастора, говорю, иди к моей жене, я знаю, что кто-то ему дал что-то воспользоваться. А он говорит, вот я через несколько месяцев принесу. И я говорю, ну, я поеду в Африку только через 2 года. Почему? Ну, пускай дадут ему. Верующий. Верующий. Который по рекомендации пастора. Короче, до сих пор моя жена еще оплачивает долги. Принес пару раз и исчез. Хулиган настоящий, да? В шкуре христианина. В разные шкуры люди могут иметь. Но культура-то одна. Христианская. Миллион таких историй даже в нашей церкви. Некоторые люди обращают себя на погибель окончательно. Я просто вспомнил эту ситуацию почему-то сегодня. Но много ситуаций других. Как ты относишься к тем, которые когда тебе помогли? Вот, допустим, есть такие люди, которые уходят, они хотят уйти из нашей церкви, допустим. Или от какого-то лидера, или в нашей церкви находятся. Но они хотят перейти от своего лидера к другому лидеру. Как только что они обнаружили, что что-то не то, или у этого лидера какие-то недостатки есть. Для них этот лидер, который когда-то им помог, сеял в них. Может быть, даже через него они пришли к Богу. Теперь они уже святые, а лидер плохой. Забыли, что вот это плохой лидер Бог и видел. И он знал, что он такой плохой. Бог-то все знает. И все равно именно его и избрал, чтобы тебя наставить. Именно этого плохого лидера Бог использовал, чтобы тебя благословить. Вот теперь, когда твои глаза открылись, вот он уже плохой, значит, а ты уже святой. Благодаря тому, что он тебя что-то вложил в тебя. Культура такая. И ты думаешь, что у тебя получится на будущее? И ты думаешь, что у тебя будет будущность? Ну, забудь об этом. Забудь об этом. Потому что твой характер догонит тебя. Твои поступки перегонят даже тебя. У тебя нет культуры, ты не культурный человек. Таких среди животных бросают. Вот почему Павел целую главу уделяет эту тему. Чтобы в церкви не было сборище таких некультурных людей. Я говорю, человек, через которого я пришел к Богу, какие бы недостатки я не заметил в него, какие бы ни были у него проблемы, я до завтра благодарен им. Вы слушаете меня или нет? Даже какие бы я не видел в нем недостатки и проблемы, я помню, откуда Бог меня вытащил. Через его слова, через его наставление, я принял Иисуса. Я готов до сегодня, до завтра жизнь отдать за нее. Это женщина. Я готов жизнь мою отдать за нее до завтра. А я видел у нее проблемы многие разные.
Я каждый раз даю ей деньги до сих пор, когда я вижу ее. Я не могу. Какой бы она ни была, какая бы она ни была старая, какая бы она ни была уже какой несовершенная, я уже перешел ее намного. Но потому что благодаря ей Бог меня нашел. Пускай она уже была отступницей, я буду продолжать почитать, уважать, благодарить и ценить. Вот культура. Вот что приличие святых. Некоторые люди говорят, а вот я перешел, и многие из вас, вы есть такие, которые перешли из других церквей сюда к нам. Кто-нибудь есть такой, который из другой церкви, полноевангельской церкви перешел к нам? Видите, как вас много? Опустите руку. Многие из вас вы такие. Через кого-то, через помазанника какие-то вы спаслись. Они воспитывали вас, вложили в вас, благословили вас. А потом вы перешли сюда. О, это уже лучшая церковь, крутая церковь, самая большая церковь вообще. Что-то у вас там домашняя группа. Что-то у меня, дайте, самая домашняя группа больше. Ну, что-то там вы мне сказать. Какой пастор? Какой пастор? Ну, плода нет. Плода нет. Но какое там помазание? Но я ничего не чувствовал. Он ничего не умеет. Умница. О, какой умница. Вот из-за того, что вы не благодарны вот так. То, что вы позволяете случиться через вас другим людям, то Бог позволяет случиться с вами. Но зачем вам такой нож по жизни? Ну зачем тебе такая ноша? Да? Ну зачем тебе такая ноша-то? Чтобы тебя предавали на каждую шагу. Чтобы ты никогда не состоялся в жизни. Чтобы ты построил. И момент, когда ты подумаешь, начинаешь отдохнуть и наслаждаться, чтобы сняли сиденье из-под твоей ягодницы или что ли. Головой можно вот так разбиться. Так что, если вы из тех, которые пренебрегаете людей, которые когда-то вложили в вас, какие бы они ни были, старомодные, религиозники, вот грешники, блудниками, отступили от Бога. Это их проблема с Богом. А ты вот не судья. Потому что не судите, не будете судить. Ты должен продолжать. Ты можешь не быть там. Может, Бог тебя вывел из той церкви. Может быть, действительно, тебе не надо там быть больше. Но это тебе не дает право на то, чтобы каять их, или как мы говорим. Каять их. Тебе надо продолжать посчитать, любить, уважать и даже благословлять за их неудели когда-то в вашей жизни. Кто-нибудь понял, дай Богу славу. Вот почему у меня нет врагов до сих пор на земле. Вообще нет. Нет человека, кого я не воспринимаю нигде. Нет человека, на кого я обижен или я злой. Нет. Потому что даже те, которые больше всего мне делают гадости, тем я больше всего благословляю. И дарю что-то обязательно. И чтобы подкреплять это. А то ты можешь благословлять устами. А когда дело доходит до дела, тогда джаба начинает, ну, или как Люша, говорит, культурные. Давид, короче. Может быть, кто-то знает эту историю. Однажды я слышал об одном пасторе в городе, который, у него была хорошая церковь, большая церковь, и какие-то события там были, разговоры. И я начал чувствовать себе как ревность или как недовольство, какое-то чувство странное, мне плохо от него. А когда тебе плохо от человека, значит ты больной сам. Я понял, не он больной, это я больной. Он-то не знает, что мне плохо. А мне-то плохо. Кто чувствует боль? Не он, это я. Тогда я знал, что все, я у клешки у дьявола. Я пошел, закрыл себя в комнате, 3 дня молился, пока все эти боли, эти все чувства исчерпали. Без еды, без ничего. Я говорю, это плоть, а я задушу эту плоть вообще. Прежде чем ты меня задушишь, я тебя задушу. Задушу.
И когда я задушил, хорошо, потом пришел богатый, я говорю, дайте мне там, Бог мне положил на сердце. Сколько у нас там есть? Говорю, есть деньги. Есть деньги, да? Вот, соберите мне эти деньги. Получилось $10 000. И церковный день. Говорю, все, то, что мы имеем свои планы, строим планы, говорю, себя не до планов. Надо разбираться. Потому что когда я молился, я думал, там все хорошо внутри. Но когда Бог положил это на сердце, благословил, вот тогда надо будет выяснить, все хорошо или нет. Потому что даже штаны некоторые не могут дать. Тем более все сбережения. Мы взяли эти $10 000 и посеяли в жизни этого брата. Все. Все эти плод, которые я пыталась задушить, она умерла до сих пор, не воскресла. Я теперь смотрю и вижу его, я благословен, но ничего не давит. Ни джабы, ни яба, ничего. Алло. Вспомните тех людей, которые когда-то вам помогли или оказывали какие-то содействия во Христе, до Христа. Вот какие теперь ваши ставления до них? Я знаю, я специально. Какие теперь ваши отношения к ним? Или вы уже забили их, потому что вы уже святая и святой? Святой антилимон какой-то появился. Это голова его появилась. Может быть, его тело где-то тут ходит. Вот, не будь слишком святым, чтобы забить те, которые тебе когда-то делали добро. Кто-нибудь понял меня или нет? Вот это и учит нас Бог. 5-6 стих. Приветствуйте возлюбленного моего Епенета, который есть начаток Ахаи для Христа. Приветствуйте Мариам, которая много трудилась для нас. Представьте, Мариам считалась как уборщица, как служительница, как домохозяйка Павла. И то Павел вспоминает каждого по имени. Давайте мы все скажем каждого по имени. Вспомните, это Божий принцип. Это не зря Бог вспоминает здесь и перечисляет поименно. Это важно. Потому что для многих из нас мы это всего лишь церковь. А церковь для нас это только... Вот церковь, наша церковь большая, заганная, ну, сборище. Мы воспринимаем людей не как личность. Даже мы лидеры воспринимаем людей не как личность, отдельные, которые имеют свои свойства и достоинства. А больше любим воспринимать все заганно. Масса, церковь, народ. Вот почему наше сердце и не приземленное к ним, и не расположенное. Но тут поименно. Алло, как твои глаза ходят? Разбегает. По всем народ есть. Или твои глаза останавливаются на каждого. Когда я проповедую, или когда я хожу в церковь, я не вижу народ. Я вижу каждого. Поэтому я вижу, кто спит. Если я его имя знаю, я его называю. Или если кого-то давно не видел, я моргаю глаз им, улыбаюсь, махаю рукой, обнимаю, если поближе. Я вижу них массу. Это важно. И я не прохожу по-моему, членов. Это члены. Я прохожу, иду себе и смотрю на потолок. Что зачем мне до потолка? Не потолком Бог не поставил пастором, а народа. Личность. Поэтому нельзя вам, лидерам особенно, пройти мимо кого-то и не сказать привет. Конечно, если они сами культурные, они ниже вас, это они вас сначала должны приветствовать. Но если они уже такие без культуры, научите их культуру. Вы сами приветствуете, если они вас не замечают. Кто-нибудь понимает меня или нет? Но не превратите церковь просто в народ.
либо ты смотришь в потолок, как бараны. Мы не бараны, мы мужи Божии. Или смотри на землю, как козлы. Да, мы не козлы, мы народ Божий. Замешай людей. Люби кого-то. Прикасайся к кому-то. Обними кого-то. Однажды я просто говорю: привет, здравствуйте. Как ваши дела? Хорошо, хорошо. Все будет хорошо. Все будет. И прошел. Но когда этот человек потом через какое-то время, через год или два, приходит ко мне на прием и говорит: пастор, я хотел совершить самоубийство. И я говорю: Господь, пошли пастор или кого-то ко мне. И вы не знали мои мысли, как будто вы все знали. Вы сказали: все будет хорошо. Вы сказали: привет. Вы мне улыбнулись. И я увидел что-то у вас. И я понял: нет, мне хочется жить. Радость есть, жизнь. И она думает, что это я такой духовный, что Бог дал откровение. Я никакой духовность вообще не пахнет. Это просто культура. Кто-нибудь понимает меня или нет? Иногда не надо ждать откровения или пророчества. Просто будь культурным. И это решит и разрешит много вопросов. Многие из нас, особенно лидеры, если я пройду даже 10 метров от них, даже 100 метров, они меня заметят и поприветствуют. Потому что я пастор. Пастор Сандей, здравствуйте. Я вечерник. Но попробуй, пускай уборщица, наша сестра, которая здесь убивает, или группа порядка, пройдет, даже наступает на ноги, они не заметят. Не заметят. Не заметят. А Мариам, которая дома служанка была, Павел вспомнил. Как хотелось бы, чтобы все пасторы и лидеры наши слышали эту проповедь. Подарите кому-то. Подарите своему лидеру. Поможете. Если послушает и скажет, что а зачем ты мне подарил? Скажет, пастор сказал. Пускай вина будет на мою голову. Они там меня простят. Но вам не знаю. Но послушал, все равно тоже простят. Из-за того, что у нас нет времени, напишите пару мест Писания. 1 Петра 2. 1 Петра 2, 16-18 стихи. А также 1 Коринфянам 15, 58. Когда я видел людей, которые уходят из нашей церкви, и не приходят ко мне, говорит пастор, Бог нам сказал пойти в другую церковь, или мы переходим в другую церковь, спасибо. Это нормальная культура, между прочим. Не думай, что пастору будет неудобно или неприятно. Нет, я, допустим, только благословляю. Когда я их вижу где-то на улице, я говорю: сестра или брат, куда вы пропали? И они говорят: а я сейчас хожу в другую церковь. Я говорю: а чего вы не ко мне? Вы что, ссорились с вами? Чего вы не пришли, чтобы я вас благословил, отпустил? Чего вы просто так себе? Давайте, подойдите, я помогу. Им становится неудобно так, стыдно. А вот на неделе, вот понедельник случилась такая история. Я знаю много людей таких, которые, какие-то люди, одна сестра, пару сестры ушли в другую церковь и начали притягивать людей из нашей церкви туда. И многие ребята потихонечку туда ушли. А потом одна девушка подошла ко мне, женщина, и говорит: пастор, меня там тоже взяли в эту церковь, пригласили, и я хочу туда идти. Я говорю: как вы думаете об этом? Я говорю: неплохо, я вас благословляю. Но из-за того, что вы пришли, я вам кое-что расскажу об этой церкви. То, что все люди, которые ушли туда, не знают, это то, что пастор этой церкви, он не то, что не пастор, а жулик настоящий. Но церковь то же самое, как наша. Но они-то не знают, что все церкви города уже отреклись от этой церкви, от пастора. И этот пастор по пролете по всем казинам города проститутками и пьянками делает. А потом приходит на служение и проповедует. Но из-за того, что они не пришли ко мне даже попрощаться, так и попали туда.
Я им говорю, ну будьте здоровы, девушки. Но из-за того, что та пришла, я мог ей рассказать, настоящее. Когда она это услышала, он говорит, слушай, а все так было хорошо там так заботятся, так любовь такая, любовь. Говорю, по этой любви потом ты будешь следующей в очереди. То есть, люди, которые Бог использовал, чтобы тебя благословил когда-то, всегда будь благодарен. Когда ты пойдешь к ним вот так, может быть, они спасут твою жизнь еще раз. А когда ты по твоему большому уму отмахивает рукой на них, порой люди идут прямо в погибели. И многие потом из этих девушек разочаруются так сильно, когда узнают истину, что они вообще от Бога отпадают. И если так пал, уже все, ад грядет. Это очень серьезно все эти вещи. Нужно иметь посчитать людей. Нормальные и простые, и другие. Вот, допустим, 7 стих говорит. Приветствуйте Андроника и Юнию, сродников моих и узников со мною, прославлявших между апостолами и прежде меня еще веровавших во Христе. Но заметьте себе что-нибудь здесь. Здесь он прославляет и приветствует своих родственников. Давайте мы скажем родственников. Потому что многие из нас, мы думаем, можно всех посчитать. Можно всех ценить. Но муж, это же мой муж, это же моя жена, это же мой Саша, это же мой Андрей, это же мой Вова, что там. А перед всеми церкви святой ангел, он всех посчитает, он всех уважает. А свой домашний, он как обезьян с ним дома. Или с ней дома. То есть, может поругать жену, может издеваться над мужем, может накричать. А перед ребятами, или братьями, или с девками в церкви, ангел. Ты вот первый кандидат в аду будешь. Потому что ты вообще, ты все. Лицемерие, грех лицемерие, это самое страшное, то, что фарисеи все послал в ад. Но Павел, он нашел родственников своих, родных мой. Он посчитает людей, которые даже его родственники. Вроде бы, очень часто, друзья, мы считаем, что наши родственники родные, они нам обязаны. Зачем их благодарить? Вы не культурные, вы не приличные. Мы думаем, что люди, которые близки к нам, которые работают под нас, или под нами, или наши секретари, наши это самое, они не нуждаются ни в комплиментах, ни в благодарении, ни в спасибо, ни в что. Эй! Дорогой государь, где ваша культура? А есть другие, которые считают, что потому что мы все братья и сестры. Они даже не могут посчитать. Написано, все посчитайте. Раби, чтите господина вашего. Они даже не могут посчитать своих директоров. Есть, я знаю ребята в нашей церкви здесь, которые работают на работе. Одно работает с директором, у них есть старший. Но он брат, тоже из церкви. Но они говорят, Саша, это же Саша, брат. А в миру мы все знаем, как прилично поступать с кем? С начальниками. А это же брат. Это же брат. Какая мне разница? Саша. Ты. Вместе вы. Потому что не братство. Мы думаем, потому что мы в одной семье, значит там только не братство. Где культура ваша. Но Павел исправляет все это дело здесь. Даже если ты очень близкий к человеку, даже если вы в одной семье с ним, сначала посчитай наипаче домашних своих, написано. Наипаче домашних своих посчитать. Потому что то, что у тебя нету дома, не найдется на тебе на улице. Поэтому как бы ты не делал вид, что ты такой добрый с другими людьми, начальниками на работе или с другими. Все видно сквозь тебя, все видно, это только ты не видишь.
Это только ты не видишь. Ты уже ослеплен полностью. А мы все видим. Культура чести, уважения, признания, ценности друг друга. Разумея ценность, признание друг друга. Даже есть некоторые члены церкви здесь, чтобы себя считать, они ищут почтение, которое они не заработали. Они ищут авторитет, который им не дано. Некоторые приходят к нашим пасторам и говорят: Сергей или София, ну, где это самое у тебя? Ты что, кому тебе? Ты что, назвала, дала ей имя или кума, кто тебя поставил кумой над ней? Если Бог ее поставил пастором твоим, так и прими это. Даже ко мне, вот некоторые нужен полностью обнаглели, куда еще? Сандей, привет! Ну, я, конечно, делаю как дурак, я говорю, конечно, привет, как ваши дела? Я ему навей, а он тебе после по полной программе налетает и все. Но это же очень просто. Написано, что кто принимает пророка за пророка, тот получит награду пророка. А кто принимает Сандея, то и получит только от Сандея подарок. А что у Сандея дешево, только темнокожий. Темнокожий кожи, станет черным, как я. А если принимаешь пророка за пророка, то тогда получишь награду пророка. Все никто не требует. Говорю, ну, пастор, еще это и не хватает. Проповедуй, чтобы его уважали, но мне еще вот так уже хватает. Да тебе помочь этим. Культура. Но если я это не скажу в этом доме, кто вам тогда скажет? Вы пойдете позоритесь где-то, пока у вас исправят, тогда стыдно будет. Потому я как папа духовный говорю эти вещи. Вы понимаете меня сегодня? Еще одну вещь я заметил. Если вы прочтете эту главу, то вы увидите, сколько женщин, служителей, Павел посчитает и подчеркивает и признательный. Сколько женщин. Даже первое, с кого начало это писание, это почесть и уважение и признание женщины. А вот когда некоторые, дай Бог, что я надеюсь, что никого таких нету среди вас, из нашей церкви, по крайней мере, точно нет таких. Но кто его знает, может быть, найдется кого. Потому что есть некоторые мужчины считают, и как только что они видят, что женщину упоминают как апостола, как это самое, жаба у них давит. Им прямо очень вычеркнуть это дело из Библии, что как эта женщина вот такая, вот пошёты такие. Вот я на дня приехал из одного города с Украины тут. И я говорю о том, как Бог использует женщин, которые в нашей церкви. Молчит, эти все пасторы, они одни же мужчины, вот такие, ну, помазанники, да. Галстук на месте. И пиджак тоже. И я думал, чего они молчат? И я забросил какой-то провокационный вопрос там. И раскрылись. Я говорю, а я даже тоже эту не воспринимал. Я сказал, я эту женщину вообще не воспринимал. О, я провокацию дал им. И они захватили это. Да, Сандей, ты знаешь, мы тебя вообще не хотели обижать, поэтому молчали. Мы вообще тоже, если честно сказать, не только ее мы не воспринимаем, а мы вообще женщин вообще не считаем за человека. С юбки, чтобы стали за на сцене, мы это не понимаем, говорят. Но женщины юбки стоят. Они видят только юбки, потому что это то, что их. А если она будет в штанах, что вы тогда будете видеть? Потому что есть вот такие, ну как назвать, шовинисты какие-то. Мужские.
которые говорят, кто женщина такая, чтобы она проповедовала. Как будто они имеют монополию на Бога. Найдите какого-то мужчину рядом с вами и скажите им, у вас, мужчины, нет монополии на Бога. Это ему скажите. Ну, Юрий... Скажите какой-то мужчина рядом с вами, что, братья, ну поймите, братья, у вас, мужчины, нет монополии. Да. Короче, приличие и культура христианская, это в том, что мы должны научиться посчитать друг друга. Кто понял что-нибудь сегодня? Это проповедь, конечно, я не могу сегодня закончить. Но я надеюсь, что что-то дошло до вас. Или не дошло? Давайте станем перед Богом, дадим Ему славу. Аплодисменты Иисусу.